Давай, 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 давай. Погнали. Ух ты. Дихлофосик сейчас бахнул, да. Защитник упачок. Вот это ничего было. Это да. Я говорю, дихлофос лучше всего пиздять. И так он добил в другую сторону, по-моему, теперь, да. Да не. А где он есть сам? Ого. Куда ты его убил? Вон он. Не, это не он, вон он. Стоящий. И вон от него шметок перейти. Вот его реально. А он потому что самый крутой, он запаянный снизу. А-ха-ха. То есть от дезодоранта то, что надо. Да. Который гильза выточена. Да, выдавлено. Да, вальцовый. Ага.